на улице становится холодно. А у меня есть каминная топка и дымоход. И я думаю, что пришло время их объединить. Ставить топку я буду на керамзитные блоки. Я их просто поставил, не клеил между собой раствором, так как блоки не качаются. И я думаю, что этому нет необходимости. И уровень тоже между ними хороший. Теперь позову кого-нибудь на помощь и примерю топку. Ну вот он и камин на месте. Теперь осталось купить трубу для подключения. Плюс того, что я не клеил блоки между собой, в том, что я еще не знаю, какая будет отделка. И здесь все еще можно регулировать. За подключением я приехал вот в такой вот магазин. Посмотрим, как они нам смогут помочь. Магазин оказался классным. Все рассказали, показали, объяснили и даже скидку дали. Специально выбрал магазин, который занимается именно дымоходами и каминами, потому что я чайник в этом деле, и мне нужно было с кем-то поговорить. Здесь у меня 180 мм, а здесь у меня 200 мм. Этот специальный коннектор также является сразу и переходник. Он не дает керамике потрескаться или лопнуть при расширении из-за перепада температур. Он очень просто вставляется. Также вставил переходник, тоже очень просто вставляется. Колено я купил с возможностью регулировки наклона. Вот здесь вот откручивается, регулируется и затягивается. А вот эту трубу нужно укоротить. Я уже отметил, насколько мне ее нужно укоротить. И теперь флексом буду пилить. Ну вот, распилил. Теперь остается просто это все сложить. Ну вот, почти все готово. Осталось вот вставить вот этот переходник. И можно будет топить. Толщина стенок этого металла у меня 2 мм. Ну вот, все и готово.
Ну вот, наконец-то и дожились до дыма в нашем доме. Куда интереснее телевизора. Сидим всей семьей и радуемся.